считается что мы взяли с Facebook и вынесли туда и рейтинг раз упал и так 3-4 раза а и все задают вопрос а что мы напишем светловодский а у нас ну не высвечу вы а потому что вот рейтинг падает поэтому мы любые координации по да, поэтому вас, любые серьезные <не> публикации да, надо оставьте не только серьезно, все ну, ними, да, любые, да, потому что любая да, уникальная да, информация да, поднимает сайт. Его да, вот а больше да. начинают читать. Да. Как только он падает в этом, выдача в поисковиках тоже намного меньше. Да, и да, следующий вопрос информации. Любой вот вопросы, да, кто, кто может снимать? Вообще, кто угодно, соседи ваши могут снимать на старую камеру. Да, ну, да, на самом деле это обращение вот такое на Громадском телебачении, на сайте, на а группах, выставить все в план. людям, это. что пожалуйста, мы это. готовы. Только мы зарегистрируем и сразу даем объявление, даем да, да. контакт с ГРОМАНСКИМ, план. и папарацци... В планах, как только я будет, мы парам. идем к Козырчуку и договариваемся с ним, что вот, тебе нету партии светловод, вот база Громадская, вот камера, вот девять представителей сил. Пожалуйста, показываю громаде. Почему? Спрашиваю конкретно. Леня Пащенко, что ты? Фотоаппарата нет. Да, Марк, что Где А вы что? Солидарность, понимаешь? Вот каждый что? Сидите, договаривайтесь на глазах у людей. Да, ну, я, я тогда готов долучиться от светлой очи, и сяду задам вопрос. Леня Пащенко. Понимаете? И Казачку -то точно так же. Вот это и есть конструктивный ä, вопрос высветленный. То есть вот вот это вот. Оксана, а есть возможность те документы? Значит, я свой везде. экземпляр не забрала, это экземпляр Андрея. Ну, я, в принципе, как могу дать. Так, вот. селить есть, его не надо. Смыль, сканировать. Мой, сканировать, нет, там уже у нас забита да. память на этом... На чем? Ну, это не все. На с... портале. Ну, забивается, ну, очень большой объем. Надо в встретить идти Почему? Почему забивается? Дайте Кидайте мне, я буду уменьшать размеры ребята. Или, ну, же, решаете, или же на XV забивать. Потому, Потому что, что сейчас сидеть разбирать да. целую пачку и а, Значит, смотрите. 72 разрешение при сканировании на сканере выдали все. Ну, Андрей ну, забрал, но тут документы, которые надо убрать у вас. <laughs> <сюда, сюда. смех> Пригласи меня домой, и ты ну, нет, просто, я тебя сканер настрою. Нет, я говорю, думаю, Виктор жалуется. Жалуется, потому что ну, ты вот, сканируешь. Сказать, 600 -м, 600 -м, да. Вот а <laughs> вот что стосуется вот этот дом победи научика, Тут есть додатки, да, автор проекта несколько проектов, которые которыми, опять же, я не могу ничего сказать, я с ними не знакома, и один из них Программа экономического и социального развития места Светловодска на 2016 рік. Да? Причем плохо, ну, это надо почитать, эту программу. У кого-то была программа на 15 век? Да. Надо взять и посмотреть, не переписана да. ли эта программа предыдущего, да. предыдущего да. года. Да. Стратегичные приоритеты и т.д. и т.п. А цифры, таблица с цифрами тут вообще просто не читали. Да, да. то есть здесь вообще ни статью не прочитать, не разобрать. Ну, то есть качество принтера было очень плохое. Серокса, соответственно, поэтому тут ни, ни название статей, ни цифр вообще не вижу. Ну, буду в обед, зайду к Марине, попрошу, есть ли у нее это в нормальном качестве для того, чтобы посмотреть. Да, давайте... Опять хеш, же, таки голосовать хеш, за всю программу. Хэш. Хэш. Ну, трудно разобрать. И что дальше? Хэштеги, хэги. Замужения слова слегко опыт и хронологии публикации. Ну опять, это надо читать. То есть я не знаю, не читаю, ничего не могу сказать. Ну я предлагаю взять хотя бы текстовую часть, а я завтра заберу советы, отсканировать хотя бы вот эту текстовую часть и чтобы пересмотрели, чтобы все пересмотрели. А когда вы получили вот? Сегодня вот эти... утром. Андрей Зелехова, опять, я не опять за три дня, за четыре получается. Я посочерпываю. А ну це поза чергово. А тут таке питання терміновий характер таке... а, да. Да, це може за день бути оголошено mm -hmm. і приїдуть із проголосують. Далі фінансові питання про міський бюджет на 16-й рік. Опять же, мені сказала Маріна, да. що ну, бюджет, бюджет тільки сьогодні вітером буде. Що стосується як заступник голови бюджетної комісії немає зараз, отримала екземпляр. Mm, значить, від бюджету додаток з пропозицією від управління житлового ну, комунального господарства по бюджету на 16 рік. Ну, знову ж таки, я отримала інформацію, що сума, сума яка тут записана, уменьшається ровно в два рази. вот эта сумма, что тут написано, значит. Да, сумма? Типа уже это а, пропозиция не бюджет. На бюджетную комиссию. На бюджетную комиссию. Сказала, что уже внесли изменения, что эта сумма ровно в два раза уменьшается. А, а какой бюджет доходят а когда бюджетная комиссия? Ну, бюджетная комиссия в среду, в час дня 13.00, а в 15.00 по рада. Ну, рада. А тут цифр нету? А, никаких а бюджет будет сам бюджет доказать, будет сегодня а, вечером должен буду. прийти и спуститься. Бюджет будет только... Поэтому бюджет США один триллион. Да? Дальше 6 сегодня да, я знову ж таки під терміновому порядку підписала документи вместо Лукинського, но там, де перерозподіл кошти внутри управління соціального захисту на виплату допомоги дітям, то есть идет внутренний перерасход с одной статьи сняли на другую, для того, чтобы своевременно выплатить им кошки. Вот. Ну, питание про местный бюджет. Ну и дальше про затверждение заступника міського головы с питанием деятельности ну, Ради, с питанием ЖКГ, архитектуры и строительства а, а Это каким номером? Ну, <святый> это... 3.2. про внесення змін до рішення міської ради, про структуру штату виконавчих органів Світловоїцької міської ради. І 3.3. про призначення представника Свідової міської ради у зборах учасників СПТО свідовоць побудів. <пит> а там ми себе прийняли. Ну да. да, да, да. <пит> <сам себе> так. <пит> Це нормально. А там на горизонте ради все посполота именно мэр. Да. Да он За посад. Да. Да. Да А там где-то полный, я что ли, май правительствующий. Есть этот статут в открытом доступе? Небось. Это он сказал. Есть даже у меня. Нет. Судовской. Ну и. Нет, по судам пачку давал этот. Ну, а до структури, структури, структури без змін, я так дивлюсь. Структура міської ради пропонує, Тобто, з гуманітарних питань одного, помічника міського голови два, аудит чотири, один начальник і триштатні одиниці. З кількості загальних 124 не...

Я ж, то же самое вы ну, а можете той же Нестеренко, во сколько не, за, не заполненных вакансий. Поставьте э, в тот же самый ЖКХ, поставьте того Калыча, и кто занимается вмените в обязанности ему, кто занимал. Что? Чего его там? Все так. Все. Да. Повес когда. -да -да. В принципе. Ну, ни, да. ни у кого ни никаких вопросов. Ну все, встали вышли. Bom